Еще одним традиционным фракийским танцем е байдушка. Этот танец несет единение, как бы единение всех, потому что в Греции очень многие, независимо от того, молодой ты, старый, пожилой, маленький, когда у них проходят праздники, они танцуют все, берутся за руки, и может рядом Стоять, бабушка старенькая, и к ней в танец впленяется молодой красивый парень. Они на это не обращают внимания. Просто настолько у них внутри вот этот вот дух эм, радости, дух вот этого единения эм, в танце, что они не обращают им просто очень хочется танцевать. Вообще танец это образ жизни грека. Потому что вот они слышат, слушают музыку, они все становятся даже целыми семьями, они берутся за руки папа, мама, маленькие дети, становятся в один общий круг и все вместе танцуют. Танец байдушка – это танец, который имеет свою мелодию. Вы этот танец не станцуете на другую музыку. Там специально ритм э, распределен так, чтобы непосредственно вот точно каждое движение шло на вот эту вот музыкальную часть танца. Зона радикус точно так же. Ты его не станцуешь под танец каламатьенос. Э, то есть это уже непосредственно четко, но там есть только тоже несколько таких мелодий. И зона радикас, и точно несколько мелодий э, танца байдушка. Греческие танцы ⁇ цікаві таны повторные ⁇ На видмину вид танцев інших народів, народов. У грецких танцях есть лидер, еще играет особую роль во всем процессе. В греческих танцах а, есть солист. Солист ⁇ это первый ведущий. Он ведет весь круг и следит за тем, чтобы был порядок в исполнении танцоров. Но э, задание еще солиста в том, что танцоры могут исполнять одно и то же, одни и те же движения, а солист может делать какие-то свои движения. И таким образом мы смотрим на этот полукруг, где основная масса танцует одни движения, а солист делает свои всевозможные па. Это могут быть прыжки, это могут быть перевороты. То есть он таким образом показывает свое умение, свою ловкость, свое изящество и тем, что он солист, что он главный в танце. Раніше лідером не могла бути жінка, тільки мужчина. Вот. Ну, сейчас, конечно, есть танцы, в которых и женщины показывают свою умение, свою ловкость, своё изящество, и этим танец она только украшает. Танець це весь світ, це вилив почуттів, вірувань та подобань народу, це світ сприйняття та ставлення до людини. У Греції кожен регіон має свої колоритні та самобутні танці. Кожен з них заслуговує на внимания увагу, на те, щоб бути побаченим, почутим та шанованим. В Греции очень много танцев, и вообще-то я считаю, что это самый танцующий народ в мире. И больше всего танцев – это у них. Вот почему наша круглая площадь греческая круглая, потому что у них практически в каждом селении, в каждой деревне у них есть эта круглая площадь, где они собираются на праздники и все вместе танцуют. Я что это очень важно, тому що це дійсно дух единения, дух такої вот радості, єдинства. І они очень ща любить свою культуру. У кожному регіоні, у кожному районі місті чи селищі, формувався своєрідний вид костюмів з різноманітними варіаціями. Костюми відрізнялися за кольорами, видами тканин, фасонами, вишивкою, оздобленням. Чим багатшим був район, чим краще була розвинута торгівля, тим шикарніше виглядав костюм. Вбрання виконавців, особливо традиційного танцю, це не просто набір предметів одягу, це спеціальна композиція, де кожна деталь має не тільки важливе значення, а й на все в собі прихований зміст та відповідний настрій. Адже кожен танок це не набір рухів, це ціла історія та подорож крізь час та простір. І вбрання виконавців вагома складова, що набуває значення саме під час танцю. Северная Греция, там более прохладно. Естественно, костюм э, состоит из э, платья с длинным рукавом, э, тканной, то есть такого теплого варианта. Дальше э, сверху надевается, типа как жилетки, такого только длинного второго платья и э, фартух тканный Все это э, сделано вручную. И платок. Вот. Пояс еще широкий. Мужской костюм, такая одежа, как комбинезон в раке называется. Почему в раке? Потому что там брюки, они широкие здесь в талии и присобраны. Они, получается, они дают возможность делать большие шаги, то есть они не стесняют нигде танцора, либо просто обывателя. Очень удобный костюм, белая рубашка э, и такого темно-красного, вот, бордового, коричневого цвета. Вот этот вот комбинезон, который тоже подпоясывается поясом, на голове шапочка. Взували чоловіки спеціальне взуття кундурес, взуття з підігнутими задниками. Ось така вона фракія цікавий та самобутній регіон Греції зі своїми запальними та яскравими танцями. Але це тільки маленька часточка великого спадку грецької культури. Пам'ятайте, тільки знаючи та шануючи своє минуле, можна впевнено та сміливо дивитися у майбутнє. Це була програма подих вічності та я її ведуча Наталія Рутіна. Побачимось.